Дорогу в приют за 5 лет узнали многие жители города. Гостей здесь встречают громким лаем, а теперь еще и жалобным мяуканьем. Временное жилье, а для кого-то и постоянное, здесь обретают сегодня 150 собак и щенков. У каждого есть будка, миска и цепь. Попадают сюда братья наши меньше разными путями. Кого-то приводят бывшие хозяева по разным причинам. Почти каждый день неизвестные подбрасывают щенят. Кого-то в тяжелом состоянии привозят неравнодушные жители. Обрели свой дом избитые машинами 3 собаки. Кстати, в последнее время их становится все больше. 3 собаки у нас сбитых, уже 2 себя чувствуют более-менее хорошо, встают, передвигаются. А еще один песик, но у него очень сложные были переломы. Он пытается встать, но пока еще тяжеловато. Теперь этому питомцу требуется индивидуальный уход под присмотром ветеринара. Нам привезли ее сбитой с черемушек. Вообще не ползала, встать не могла, у нее все было, там гной был, раны очень большие были. Сейчас все подзажило, пытаемся на ножки вставать. Ничего, то, что старенький, он как бы ленится. У черныша он у нас тоже был, на 3 лапках ходил, тоже была сбитая, привозили его. Но сейчас все уже, собачка как бы вылечилась, можно уже ее пристраивать. Там вот у нас еще есть одна собака, тоже была сбита. Сейчас тоже мы как бы уже все хорошо стало, еще подхрамываем маленечко. Каждый день эти питомцы получают свою порцию каши, а если приходят помощники и волонтеры, то дополнительные по косточке каждому достанется. Прокормить такое семейство непросто. Приют содержится на частные пожертвования. Мы живем чисто вот на своем гольном энтузиазме, помогают нам люди. Плюс, конечно, мы участвуем в программе отлова животных, но это деньги незначительные. То есть в основном за счет людей, которые нам помогают. Потому что в месяц у нас уходит порядка полутонны только круп, потому что мы каждый день варим кашу на такое большое количество животных, поэтому расходы у нас большие идут. Основная проблема у нас всегда с крупами. То есть с мясом у нас стабильная ситуация, мяса у нас достаточно. Проблемы с крупами и макаронными изделиями. То есть это всегда постоянно у нас нужда. Вот сейчас вы в этом тоже очень нуждаемся, да, потому что в день у нас порядка 20 килограмм уходит только круп, поэтому как бы ежедневно у нас большой расход. Поэтому здесь рады любой помощи, от продуктов до материалов. Ведь планы у организаторов приюта большие. Здесь не только ждут поддержки со стороны, но и сами ищут различные пути зарабатывания средств на существование приюта. За 5 лет, мы считаем, достигли уже многого. Действительно, вы, как никто другой, были свидетелями нашего становления. Мы так подсчитывали, что более 1000 животных за эти годы нашло свои дома. Надеемся, что это как бы навсегда они нашли свои дома. Участвовали мы во всяких грантах, получали поддержку. Где-то люди нам помогали, где-то строили за счет своих средств. Но сегодня вот вы видите, что мы продолжаем строительство, вот щенячьи вольеры расширяем, как бы зону карантина планируем тоже немножко расширить, потому что в последнее время очень много сбитых животных, либо больных к нам поступает. Большую работу приют проводит со школьниками, организует экскурсии, различные конкурсы, цель которых – воспитать ответственное отношение к животным. А недавно выиграли еще один грант. В настоящее время мы получили губернаторский грант в сфере некоммерческих организаций, социально ориентированных, на чипирование животных. То есть этим грантом мы планируем провести чипизацию тех животных, которые находятся в приюте, как будет как продолжение нашей работы по именно, чтобы меньше количество бездомных животных оказывалось на улице. То есть мы будем выезжать если на отлов животных, у нас будут специальные сканеры. Если это уже животное, которое было в приюте, оно чипированное, мы можем его вернуть либо владельцу, либо обратиться к администрации о наказании нерадивого хозяина, либо назад вернуть в приют, то есть в зависимости от условий. То есть мы этим шагом своим желаем пропагандировать, чтобы люди также относились к своим домашним животным более ответственно, потому что в последнее время очень много сбегает домашних животных из квартир, из домов, и как бы вот мы тоже постоянно ищем этих хозяев. Сегодня в вольере нашли пристанище и кошки. У каждого питомца нелегкая судьба. В дальнейшем мы планируем еще построить зону карантина, как будут позволять финансовые средства, ну и небольшое помещение для кошек, где бы мы их всех не сможем привечать, но, по крайней мере, стерилизовать и кого-то пристраивать временно. Сегодня у нас 2 взрослые кошки и несколько котят. То есть мы как бы специально их не берем, потому что у нас нет особо условий для их содержания. Но вынуждены, когда либо хозяины погибают, либо подбрасывают нам
к воротам, мы берем их. Работают в приюте 4 человека. Работа у них нелегкая, но, несмотря на трудности, готовы оказывать помощь животным и дальше. Я бросать не собираюсь, то есть мы будем это продолжать, развивать по мере возможности своей. Просто нам нравится это, приносить пользу и животным, и людям. И потому то, что мы сегодня здесь, наша команда объединилась, я считаю, это те люди, которые действительно достойны. Действительно, у нас есть моменты, где нам тяжело и трудно, и, конечно, все действительно упирается в наше время в деньги, но мы не теряем надежду и оптимизма. Галина Плужникова, Геннадий Лабзин, информационный канал «Город».